Ира! Ирусь, Да, Сус. ласточка, набери в гугле Пушкин, эпиграмма, жив курилка. И распечатай, пожалуйста. Все, готов. Человек неизменен, как формула воды. Да. Я вот думаю, даже, ну вот, возьмем детство, когда маленький мальчик ухаживает за девочкой, которая ему нравится. Он ведет себя, ну, допустим, вызывающе, он дергает ее за косички, он швыряет ей песок в глаза. В общем, он пытается вызвать внимание к себе. Потом он вырастает, и он ведет себя абсолютно точно так же. Я однажды спросил у мамы, а как ты познакомилась с моим отцом? Она говорит, ты знаешь, совершенно случайно. Случайно. Я был раздавлен этой мыслью. Она встретилась с отцом совершенно случайно. То есть этой встречи могло не быть. Стало быть, и я, это случайность. Меня тоже могло не быть. Нет, понятно, что ничего не меняется. Даже в нашей жизни. Поколения сменяются другим поколением и живут по какому-то одному сценарию. Совершают все те же и те же ошибки. И никто не учится ни на чужих ошибках, ни на своих. А планета вертится. Ей-то что? Она крутится, вертится. Ну, может быть, только лишь слегка поскрипывает. Все-таки возраст. Мы не слышим этого скрипа. Только лишь иногда. Этот скрип отдается в наших сердцах. Только слишком поздно. Фух. И все. Прислушайтесь. Прислушайтесь. Земля вращается со скрипом. Как? Жив еще Курилка? Журналист? Живехенек. Все так же сух и скучен, и груб, и глуп, и завистью размучен, все тискает в свой непотребный лист и старый вздор, и вздорную новинку. Фу, надоел Курилка журналист. Как загасить вонючую лучинку? Как уморить Курилку моего? Дай мне совет. Да плюнь ты на него. Александр Сергеевич Пушкин. Город спит. Сейчас будем будить. Весело. Да. Так сложно найти какие-то позитивные новости. Вот, смотрите. Читаю просто вот подряд. Воспитательница в садике ногами забила ребенка до паралича. Дальше. Да, вот. Оно одно за одним. Выпускница перед утоплением подруги в фекалиях била ее чайником. Ух ты, красивая новость. Мама сдала сына, который убил 12-летнюю девочку. Что? Да нет, они просто это тупо тулят, как новость. 16-летняя студентка после разговора с дьяволом выбросилась из окна. Няня жестоко убила кухонным ножом 2 детей из богатой семьи. Ну, тут... Вот, единственное. Британец спокойно пил пиво, не обращая внимания на взрывы в баре. Начиналось все хорошо. Ну, это видео лет 7 назад. Он еще молоденький. Красивый, дальше ларнета так на него. Красивый. Худенький. Ерунда и смысл бытия. Я все и ничего. То так, то это. Боль, и оргазм. Рождение и смерть. Я опыт старых и терзание малолеток. Я все и ничего. Как посмотреть. Интернет виснет. Ты прелесть. Тебя снимает скрытая камера. Это ж сколько? Это ж до этого, а не сколько-то там.
Уже Явно. все вместе получается, если мы добавляем 7 минут. — 42 минуты. 42. Ах, ты у меня отработал. Слышишь, красавела, а меньше бы твоя Катька раздвигала бы ноги, меньше бы он бы смог. Слышишь? Это он пришел туда. И уже, видимо, не первый раз. Боже, и покрасил. Они умеют краснеть. Вот эти современные актрисы. Это раньше было такое, что ни стыда, ни совести. Сейчас нет. Сейчас они краснеют. Делают то же самое, но краснеют. Да. А что? А с вами, будут с вами говорить? Почему с вами не говорят? Ну, значит, по-другому хотят снять. Нет, что. Я сегодня не дозвонилась с утра. Кому? Ну ведь... Сейчас извиняюсь, чего? То есть хорошие девочки делают то же самое, что и плохие, только хорошо. Только делают это хорошо. А вот у тебя, дай я запью. На, запей. Что? Можешь выпить? Я только Лиза. хотел... Давай. Может быть, когда у меня занятия? Я веду завтра, в четверг? Ой, в четверг, да. Да. Вот. Могут ли они прийти? Завтра. Потом я когда зайду в конце, скажу, Леш, кто это тебя продал, кто удивил, а ты мне вы покажешь пальцем, кто из них. Конечно. Хорошо. Не вижу проблем. Так, ну ладно, я поехал, поеду за деньгами. Лешенька, котик, ты можешь? Я еду за деньгами. За туманом еду, только дураки. Приготовились. Начали. Стоп, стоп. Ну, если не вложились, я же говорю, умейте рассчитывать время. Цыганские корни проснулись во мне. Добавь ко мне солнце загару. Пусть люди гуляют, пусть тонут в вине, а я буду петь под гитару. Пусть люди гуляют, пусть тонут в вине, а я буду петь под гитару. О том, что мне карта все время не в масть, о том, что меня тянет к югу, о том, что давно я мечтаю украсть. Леша сейчас в таком самостоятельном полете, потому что его уже править, по сути, не приходится. Знаешь, это такое наслаждение режиссера, когда ты можешь не думать о режиссуре конкретного актера, когда вот то, что называется технические какие-то вещи, он уже делает самостоятельно, не задумываясь, когда уже у человека рефлекс думать о том, чтобы зрителю было интересно. Слышишь, такое произошло, короче. У меня соседка, ну, одинокая, Лида ее зовут. Она, короче, ко мне приходит, говорит, слышишь, а можешь с моим спиногрызом посидеть? Ну, а я чё? Ну, это не страшно, малому 3 года. Вообще, я, конечно, детей не очень люблю. Я побаиваюсь их. Блин, неадекватный народ. Я говорю, хорошо. Я захожу, короче, познакомился с малым. Ну, такое пшено. Вообще еще плохо разговаривает. Ну, я с ним попытался общий язык найти. Говорю, малой, типа, а чем будем заниматься? Говорю ему. Он говорит, почитай мне Кафку. Я думаю, блин, Кафку читает. А сейчас же дети, они такие, ну, скороспельные, да? Я говорю, ну, давай что-то полегче. Друзья,
Значит, давайте снова возвращаемся к нашему упражнению пресс-конференции. Давайте я быстренько повторю, что от вас требуется. Человек, который выходит сюда, у него две задачи. Первая задача – быть максимально искренним, быть честным, быть правдивым, быть открытым. Да, кстати, вторая задача у этого человека – быть интересным. Ну, об этом чуть позже еще будем говорить. Юрий обещал ответить на все вопросы честно, вот, ничего не скрывая. Пожалуйста, ваши вопросы есть они? Есть, пожалуйста. Чувствуете ли вы какую-то зависть к кому-то человеку? Кому и почему именно? Да, завидую, например, там есть такой актер, там, черно говоря, Алексей Курилко. Вот завидую, почему я баран с ним одного года, он в квадрате 99-го года, а я с 2010-го. Да, вообще-то он более силен в литературе. Потому что для меня вообще кажется таким неким недоразумением, что он еще и играть умеет и хорошо. Потому что, по большому счету, основной вид деятельности у него там. Здравствуйте. Я понимаю абсолютно, что я не певец, не поэт, потому что поэты пишут непонятно. Вот. У меня так не получается. У меня как-то все доступно и очень даже легко. Даже, я бы даже сказал просто, но это такая простота, которая не потому, что я упрощаю, а потому что, мне кажется, должно быть настолько доступно, чтобы каждому вошло, да, в сознание, и человек сказал, блин, да, этот чел что-то понимает в этой жизни. Слышишь, я конкретно так присел на чтение. Я недавно вообще такую книгу одолел. Дюма, значит, «Узник замка Ив», ну, граф Монте-Кристо. И фильмец потом посмотрел. Ну, нормуль, ты шо, такая жизнь, ничего не меняется. Короче, там главный герой Мариман такой. Морячок, красавец, конечно, мужик такой, у него брюки клеш, тельняшечка. Купил себе титул, типа он граф, кличка у него была граф, там ему дали, а тут он титул купил, и он давай мстить. Ох, мстил он всем вот этим дружбанам, всем знакомым, соседям. Море крови. Единственное, Мерседес не трогал, потому что любил ее, он очень ее любил, вот, но она говорит, Эдмундик, Эдя, она его так называла. Эдичка говорит, Дантесишка ты мой дорогой, хоть и страшненький, ради нашей, говорит, любви, это же твой сын. Хитрая, коварная баба. Он говорит, подожди, обожди, секундочку. Откуда? Мы ж с тобой даже ни разу не шпекнулись. Что ты мне паришь? Что ты мне вешаешь лапшу? Ну, пошло уже такое зэковское. Она говорит, я тебе клянусь, это твой сын. Она говорит, посмотри, как похож на тебя. А сына играет тот чувак, который играл его молодого. Ты понял, да? Магия кино. И он смотрит на себя молодого. И такой в растерянности. И говорит, это мой сын? Она говорит, да. Он говорит, а как же? Мы же с тобой... Она говорит, а так бывает. Скажите, пожалуйста, вы могли бы сейчас кратенько пересказать общую суть Гамлета? Там, где Отелло, там... Я думал, это неинтересный вопрос. Вот современный театр сейчас, да, вот, он просто обязан разговаривать на языке зрителя, а не на языке своих театральных форм, красивых решений. По большому счету, стол, два стула. Главное, чтобы был его величество актер, как Немирович Данченко говорил. Вот его величество актеров мало. Актеры стали немножко такими плебеями, обслуживающими. Но гонора и снобизма достаточно много. Вот она слава.
Она меня узнала и не может поверить своим глазам. Должно быть, видела меня в каком-нибудь шоу или сериале, или ходила к нам в театр на спектакли. Да-да, деточка, думаю я, это я. Собственной персоной его величества актер. А еще, думаю, она, вероятно, совсем недавно здесь работает и не привыкла видеть знаменитости вот так вот запросто, вживую. Я даже несколько приосаниваюсь, хотя давно убедился в том, что в моем организме количество бактерий тщеславия в принципе в пределах нормы. Девица вновь бросает беглый взгляд в сторону монитора. Видите ли, вы в черном списке. Вот представьте себе, что в мире остался только один мужчина, Алексей Курилко. Ну, вы же нормальная ориентация, вы с ним хотели отношения. Мог бы он быть вашим спутником? Если да, то почему? Я же один остался, конечно. Если да, то почему? И если нет, то почему? Хотели бы вы себе такого мужа, как Алексей Курилко? Если больше в мире нет мужчин, то да, даже не из-за этого. Просто адекватный вполне мужик. Да, конечно, и да, хочу детей, поэтому если больше неоткуда брать, обязательно, пофиг, даже если это будет самый уродливый, некрасивый мужчина в мире. Ладно, не беспокойся, я не комплексую. Ты сам веришь, что сейчас сказал? Да. Перепил вчера. Брати Гадюкіни далі з піснею «Карпати програли в футбол». Ну, у меня... Да, сделаем. Или помочь тебе? Я ведь приду не один, но... Сань, ты где? Не самое худшее. Нет, тут нет справедливости, я считаю, в этом мире. Отчего? Потому что почему вот это все вам, артистам, а мы чашки моем, а звезда сидит вот. Давай, поработай, чтобы люди видели. Давай. Да я с 16 лет за станком стоял. Давай, я этот станок. Я так клянусь. Обувная фабрика №1. Комплектовщик 4-го разряда. Да? 7 месяцев отпахал. Конвейер. У меня мозоли. Да. На душе. На душе. Потом 4 месяца в овощном магазине. Алло. Да, слушаю. Здравствуйте. Я по поводу объявления. Дворник. Единственное, что у меня справка о том, что я лечился, я всегда правду говорю. Я лечился в больнице, 3 курса было у меня прошло. У меня кратковременная память. Мне надо через каждые 4 минуты напоминать, что и как делать. Будем напоминать. Хорошо, потому что надо, чтобы рядом был человечек. Вот однажды моя жена воспользовалась этим, что у меня кратковременная память. И за ночь, как потом мне брат рассказывал, 12 раз я был Иисусом. 12 раз она говорила, ну так что, может ты выполнишь супружеский долг? Понимаете? А я-то не помнил. Понимаете? Беда. Добрый день. Здравствуйте. Я по поводу объявления. Вот у вас дворник требуется. Добрый день. А чего вы смеетесь? Я по поводу объявления. Дворник якобы вам нужен, да? Якобы, конечно. У вас какой-то голос знакомый. Действительно, у вас тоже. Знаете, ребята, все сложнее и сложнее. Да? Во-первых, уже узнают очень часто. Поэтому я придумал пару розыгрышей. Но надо все-таки вот в Лондон меня послать или в Таиланд. На крайний случай в Париж. Вот там меня еще не знают. Крайний случай. Да, давай. Да. Друзья, у нас был дежурный по рубрике «Работа на день» замечательный актер-импровизатор Алексей Курилко. Спасибо. Спасибо. Давайте, до встречи.
поки так любимо, сонечко. Час мить йде, місяць засяє, як знов у віконечко, кине проміння світанок своє золоте. Живіє, поки так любимо, золотко. Я твій, ти я, нам заспіває так солодко, солодко. Птаха світанкою сяє тим співом життя. Ніби то вальс, ніби той вальс, якого не чули й не бачили нас в нім. Ну, тут, понимаешь, тут как у Бертольда Брехта. Развлекая, поучай, как он говорил, да? То есть театр — это все равно средство развлечения. Определенным образом человек приходит отдохнуть. Но когда человек пришел отдохнуть, под видом легкости можно и закинуть вопросы бытия через бытовую форму, когда она очень простая и доходчива. Все, птицы, ломитесь ко мне на балкон. Чтоб без ловушек и кошек, на халяву, на шару, на халатон хлебных похавать крошек. Я вас не кину, вот целый батон. Вам хлеба, мне зрелище хочется. Птицы, ломитесь ко мне на балкон. Меня харит от одиночества. Бендюжники — это те, которые управляли бендюгами, которые были, это грузчики, которые непосредственно грузили груз на бендюги. Бендюг это транспортное средство такое. Впереди лошадь, сзади такая... Да, впереди лошадь, сзади, ну, если формы взять, железнодорожной платформе такой длинный, с невысокими бортами были. Вот это назывался именно бендюг. Потому что были разные повозки, были вот, тарантасы всякие. А это именно бендюг. Так вот, те, которые управляли, и назывались бендюжниками. А что они вставали? Они вставали тогда, когда Костя уходил. Когда Костя входил в пивную, так оно и поется в песне. Для того, чтобы идти и разгружать те непосредственно... Кефали? Да, кефаль выгружать Которую он привез. в ящики. Ну да, а ящики потом загружает на... Потому что он же дно-то ровное. Тут где-то 3 моих замка. С Варварой, с Викой и еще одной женщиной из Саратова. Сейчас уже не вспомню. А, вот, любовь навсегда. Не тот ключ. Еще бабушка просила снять свой. У меня, ну, дедушка сам с Одессы. Вот. И когда-то вот такая легенда в семье была, что он еще малой, и, значит, якобы его поднял этот япончик, вот, а он описался.
япончик говорит, такая вот фраза, даже сохранилась, и он говорит, не, вы посмотрите, этот сраный кацап обоссал мне штиблеты. Про моего деда. Да. Так что мы родом отсюда. Бульвар Жванецкого. При жизни назвали бульвар. Ну это приятно. Не, апельсин супер. Апельсин хороший. И Павел в нем. Но немножко уже подмерзли мандаринки. Так, где площадь Курилка? Где-то должна быть тут. Ну, будет, хорошо. В Одессе? Чего нет? Гоголь здесь год прожил. Ему вон там мемориальная доска. Я здесь уже 1,5 часа мерзну. А я мечтал по молодости пылка прославиться на долгие века, чтобы ходили в школу имени Курилков, и чтоб была мемориальная доска, чтоб памятник воздвигнули в начале. Пусть голуби засрут его совсем, но влюбленные бы встречи назначали. Сегодня под Курилкой ровно в 7 влюбленные бы встречи назначали. Сегодня под Курилкой ровно в 7. А здесь жил Гоголь. Так и было написано. Дом под зеленой вуалью. Звонит 2 раза. Книги, написанные актерами театра «Черный квадрат». Подходите, интересуйтесь. Последняя книга Алексея Курилка «Волчья любовь». Слушай, а мне что за подарок я тебе подарю? Таблетки хочешь? Таблетки? Ну давай, кстати. Это вам. А что это? Таблетки. Давай. Не важно. Задак, это успокоительное? А, я могу это выпить. Я скажу, запьем. я хотел купить цветы, но цветов не было, я зашел в Это успокойся, все женщины так самонервничают. Мордатый, конечно, на Додика уже никак. Здравствуйте. А вы кому? Вот. А вы знаете, вы даже лучше, чем на фотографии. Однозначно. Кстати, вот вам это подарок. Я хотел цветы, но не было цветов. Я зашел в аптеку, я волновался. Успокоительное. А зачем успокоительное? Ну, не знаю, я лично волнуюсь. Я тоже. Ну, Терфинальчик. И вот вы сделали первый шаг, а теперь боитесь сделать второй, ну? Или вы трусло? Я трусло. Трусло, и вам слабо сделать следующий шаг. Гореть вам в 7-м кругу ада, там, где все трусы. Это не надо. Хорошо. Это вам слабо, ясно? Да я сделал первый шаг, и вот вам второй. А? Ах, да пожалуйста, вот вам тоже, вот мои сережечки. Что это такое? Ладно, вот, пожалуйста. Ах, так? Да. А вот ремень, опа. Ну, я попытаюсь в прошлый раз. Вот. Стоп! Леша? Да ни у кого не заканчивал. Курилка самородок. То есть есть такая вещь, которая, когда он заканчивал у жизни, можно сказать. Понимаешь? Он был худенький, щупленький такой пацаненок, да, то есть, соответственно, для того, чтобы ему выживать в социуме, ему нужно было
внимательным, с богатым воображением. Все эти актерские качества у него развивались за счет вот, достаточно жесткого детства. Поэтому а жизнь лучший учитель. Это банально, но факт. Папа у меня не было, мать была алкоголичкой, и где-то к 13-12 годам она совершенно превратилась уже в не человека. И когда ты думаешь в 15 лет, когда ты остаешься один, она умирает, причем тебе кажется, что ты ее не спас, потому что ты не захотел ее спасти. И это так кажется, это уже в психологию будем, психоанализ, когда она говорит, она всю ночь не дает спать, что-то вспоминает и просит похмелиться, и ты идешь, тогда уже были наливайки, покупаешь ей 50 грамм, она выпивает, ей на минут 40 становится легче, потом ей снова плохо, и снова ты идешь, потом у нее деньги заканчиваются, а у тебя есть, у нее уже в то время были деньги, вот, и ты где-то часа два наблюдаешь на это все, и наконец-то сжалившись, думаешь, да ладно, куплю ей, ну в конце концов человеку плохо, и ты покупаешь. И когда вот это на протяжении 3 суток, и ты уже засыпаешь просто, а этот человек не спит, и я не понимаю, откуда у нее силы, потому что ей и так плохо, и она уже довольно старая женщина, потому что она в зрелом возрасте меня родила, и отец, им был уже чуть ли не под 40 лет, когда родился я. Вот. И утром, когда ты прикорнул, и она вдруг будит меня и говорит: Алешенька, купи, пойди мне водки. И ты, блядь, уже материшься, уже не скрывая, что ты и материшься, и куришь, потому что до этого я не давал ей даже понять, что я курю. И я закурю, говорю, хорошо, а она стонет, и так она всю ночь ходит, стонет. И ты говоришь ей в какой-то момент: да не стани, я сейчас принесу. И ты выходишь, идешь неторопливо, не потому что ты хочешь ее помучить, а потому что тебе не хочется, блядь, возвращаться домой. Потому что тебе это все уже задолбало. Ты покупаешь и опять же неторопливо заходишь домой и видишь, как человек уже синий, вот трусит и пена и так далее. Ты вливаешь эту водку, но ничего, уже поздно. И тебе кажется, что она умерла только потому, что ты на 2 минуты медленнее шел. Моя девочка, моя ласточка, давай пой. Спасибо. У нас есть спектакль по Довлатову, и там чувак, да, говорит, надо оставить царапину на коре жизни. Вот он имеет в виду, наверное, скорее всего, в принципе оставить царапину. А какая она будет и на какой коре, и будет ли от этого дерева хорошо или плохо, ему не важно. Я не хочу сказать, что я пипец как думаю о будущих поколениях. Конечно, это нечто самовлюбленное, чтобы помнили, да? Ну, а я и не отказываюсь, Бога ради. Мне приятно, я знаю, что я смертен. И, как говорил Булгаков, я внезапно смертен. Вот. Мне приятно будет думать, если что-то из того, что я сделаю, будет потом кому-то интересно. Женщины не допускаются. Когда не было, я рассказывал, что есть такое блюдо, куриляка называется. Это когда приходишь домой, открываешь холодильник, и все, что есть в холодильнике, а есть обычно не очень много, но это в годы моей молодости, и ты все на сковородку, все поджаришь, и неважно ингредиенты абсолютно. Там может быть селедка, торт, неважно, все равно вкус специфический. Раз. Раз. А, ты вот так оно там мясо все. Давайте.
Мне кажется, любая профессия, она дает отпечаток на человеке. Я первый раз, когда поступил, пришли девчонки поступать, я их сопровождал. А я смотрю, представьте себе, в жюри сидят Анатолий Николаевич, он с таким хайером, вот, еще какой-то актер с таким, значит, тоже волосатый, что неприемлемо для меня. Вот. Какой-то бурмыло стоит, сидит, лысый такой, здоровый, Амиран Жмухадзе. Какая-то тёлка, которая ведет себя по-хамски. И самое главное, когда выходят мальчики, к ним так интерес. Как только девочки все, здравствуйте, как вас зовут, где вы учились, что вы там, то-то, то-то. Какой-то повышенный интерес. Я думаю, я же на измене всегда. Это проституток в Турцию, наверное, выбирают под эгидой. Значит, театральная студия. Меня не проведешь. Через год смотрю опять объявление в газете. Набирается набор в черный квадрат. Думаю, не посадили их или что до сих пор. Ну, думаю, еще раз приду. А мне все постоянно, значит, все мое окружение, ох ты артист, ох тебе в артисты надо. Вот, и мы приходим, настроя было, два парня поддержки было. Они приходят, опять Анатолий Николаевич, здравствуйте, а я вас помню, туда-сюда. Хотите поступить? И эти двое. Он такие здоровые, в кожаной курточке. Да примите его в актеры, он же талантливый. И аргумент был, он же Горбачева умеет копировать. Это актер. Даже вот то, что я стал актером, мне кажется, что это из детства, потому что, когда ты играешь в солдатики, мужики помнят, надо издавать какие-то звуки. Этого я не мог, потому что сразу мама, у меня такая голова после рабочего дня, успокойся! И все, это мне было непозволительно, поэтому я брал солдатик, садился и смотрел на него. Вот так тупо смотрел, вот, и он у меня, этот солдатик, он у меня уходил на войну, там стрелял, он был там в бункере, вот, потом влюблялся в девушку, вот. С ним происходила масса вещей, он там на танк залазил, взрывал танк, потом на самолете летел. Все это происходило здесь. А так я тупо смотрел на солдатик. Так рождалась драматургия. Но, кстати, из-за этого многие знакомые моей мамы считали, вот они приходили, так долго на меня смотрели. Ну, представьте, 1,5 часа, пацаны. Они что-то занимаются, там, беседуют. И часто я слышал от них, ну, они маме говорили, очень умный парень. Потемнел с годами я. У меня есть сын холосый, просто копия моя. Помнишь, в Одессе мы, короче, когда снимали на мосту, и там чувак анекдот рассказывал. А потом вы пошли дальше, а он меня отводит, говорит, а что это вы снимаете? Я говорю, документальное кино. Я понял, а о ком? Я говорю, ну обо мне. Он, а ты кто такой? Так кто же я такой? Кто я такой? Я все. Я все и ничего. Я шиш в кармане. Зигзаг удачи, я осечка у ружья, я опечатка в Библии, в Коране. И прикуп в преферансе тоже я. Я фильмы гениального Феллини. Я усики Эркюля Пуаро, последняя струна на скрипке Паганини, походка Чаплина и зад Мерлин Монро. Я все и ничего. Я сыр из Вятки, я вылезшая боком алыча. Я кот в мешке, еще заноза в пятке, в печенке камень, в голове моча. Я все и ничего одновременно. Я мазохист, нудист, я аферист, я школьная большая перемена, я слово «дай» и слово «подавись». Я все и ничего, то так, то этак. Боль и оргазм, рождение и смерть. Я опыт старых и дерзанья малолеток. Я все и ничего. Как посмотреть? Так кто же я такой? Я капля в море. Я истина, которая в вине. Я конь в пальто и в головном уборе. Я тот,
кого вы видите во мне. Живі ми будем і любити ми будемо. Час мить іде, іде, як ті дві зорі, що падають нібито. Жодна з яких не впаде, ніколи не впаде. Нібито вальс, нібито і вальс, якого не чули, не бачили нас. У нім дай-дай-дай-дай, дай-дай-дай-дай, ніби той вальс, якого не чули, не бачили нас. У нім